У нас в студії просто скажу Агнешка mm -hmm. Гуральська, журналіст-фрілансер з Польщі, яка mm -hmm. напередодні повернулася зі східної України, і вона власне знайома з Романом Губою. Працювали з ним разом. Роман Губа це вже другий випадок. Mm -hmm, насправді, так. тобто сьогодні було зранку повідомлення про те, що в слов'янську було затримано і взято в заручники Сергія Лефтера. Так, так. це до до цих пір з ним немає зв'язку. Так, у нас є його номер мобільного. Ми з ним зв'язувалися позавчора. Буквально він включався для нас звідти зі слов'янська, але зараз немає жодних жодного зв'язку з ним. І я ще просто додам перед розмовою з Агнішкою, що там також слов'янсько-сепаратисти захопили. Місцево телевежу і вимкнули українське телебачення. Там зараз по показують російські канали. Ну насправді ще важливо зазначити, що ця телевежа обслуговує чотири міста навколо Це і Краматорськ, і Макіївка, і Горлівка, і тому всього чотири міста в тому числі Слов'янськ, і тому частково кабельні оператори які ретранслюються через цю цей передатчик вони сьогодні з 16-ї години дійсно в ефірах не було трансляції українських телеканалів але як повідомляють глядачі звідти з краматорська і слов'янська то о 19-й годині ефірне мовлення у Т1 та інших українських каналів було поновлено але разом з тим разом з тим і російські канали, які заборонені судом, також, також ведуть мовлення там сьогодні. На центральній площі Біля міської ради Слов'янська знаходиться радар, який було викрадено сепаратистами з міста Краматорська за аеродрому, і вони розгортають там прямо на центральній площі якийсь е, якусь таку діяльність, яка пов'язана з тим, щоб покрити регіон власними раціями. Я так розумію, і перегомо можливістю вести переговори. До речі, дуже скидається на те, що Янукович, якщо ну це звичайно, гіпотеза така. Як дуже він дуже гіпотеза, що він з'явиться саме в Святогірську на, на Великдень, а не в Донецьку, тому mm -hmm. що там в Святогірську є православна церква Московського патріархату, яка, за словами Нелі Штепи, міського голови Слов'янська, місцеві православніці, вони забезпечували інституційну, якщо можна так сказати, підтримку сепаратистам. Це, до речі, одне з улюблених місць Віктора Януковича. Він там часто бував на свята, такі як Великодні Свята так. і Різдво в Святогірську, але міліція порадила всім вірянам не відвідувати якраз Святогірську Лавру на цей Великдень, у зв'язку з такою непростою ситуацією, тривожною, яка зараз в регіоні відбувається. Ви були спостерігачем в одній міс місії з Сергієм Лефтером, який пропав правильно. Я Мы можем, можем говорить по-русски, если вам так. так удобно, я понимаю. Но мне действительно удобнее говорить по-русски, да. поскольку Хорошо. я жила последние четыре года в России. Действительно, мы с Сергеем последние две недели путешествовали вместе. Ну, путешествовали, естественно, с целью наблюдения ситуации в восточных регионах Украины. В рамках наблюдательской миссии фонда открытый диалог польского фонда, который здесь в, дан, ну, в данное время работает. И вот мы как раз в славянске расстались, то есть там туда мы еще поехали вместе. 14 апреля мы там были наблюдали ситуацию вроде, как казалось, что все нормально. То есть журналистов даже пригласили на пресс-конференцию, э -э ну, как разрешили снимать э тоже те же зеленые человечки, как бы спокойно позировали да, фотографии. фотографий. Также ну, местные сепаратисты в принципе были не против. То есть у нас никаких э ну, предпосылок к тому, что что-то может случиться, не было. Э -э 15 э, апреля мы расстались, то есть я вернулась в Киев на несколько дней, как предполагалось, что я к нему завтра присоединюсь, и с 16 э, апреля утром у нас уже нет связи с Сергеем, действительно. Вот. А как вы думаете, что могло произойти? Ну, у фонда есть информация, что его действительно похитили, то есть э, что. Э, ну, он в руках сепаратистов, по крайней мере, был, э, как говорят, утром. Э, с того времени мы с ним не, с, ну, как бы уже тоже не знаем, что с ним происходит, как бы у нас нет информации, э, жив он или нет. И... А чем он интересен для сепаратистов? Какую он для них угрозу представляет? Ну вот, э, как нам передали тоже источники, э, его э, обвинили в э, сотрудничестве с правым сектором и в шпионаже. Ну, поскольку он снимал, он как бы не пророссийский журналист, поэтому, видимо, тем он вызывал подозрения. Вот это я предполагаю только. Понятно, я просто, э, мой соведущий, э, я так понимаю, проверяет информацию, появилась... А на Штепе, мэра Славянская, Комсоморская правда в Украине пишет, что она подала в отставку. Пытаемся узнать о самой Нелі Штепе, такого легендарно скандального мэра, я бы сказала. Ну, так? я с ней Но... разговаривал два часа назад, и она ничего об этом не говорила. Эту информацию, которая об отставке я озвучил. В кавычках народно избранный мэр Вячеслав Пономарев. Правда, кто его избирал, непонятно. Ну, вместо нее. Ну, вот он ее озвучил только а что, что по версии, по версии народно избранной газеты «Комсомольская правда». Понятно. Но мы продолжим А Сергее. Скажите, как фонд, что делает, какие попытки его освободить? Вели, пытались ли вывести переговоры с сепаратистами, чтобы его отпустили? что они вам говорят, требуют ли каких-то денег, я не знаю, или что-то взамен на, то, чтобы его выпустить? Ну, Во-первых, фонд связался с украинской милицией, ну, естественно, к официальным органам. И на сегодняшний день, насколько я знаю, фонд не ведет переговоров к сепаратистам, то есть мы все-таки хотим ну, сделать все правильно, поскольку у нас лично опыта Таких переговоров нету, и, наверное, нужно это все делать очень осторожно и, и спокойно, поэтому ну, за сегодняшний день мы пытались распространить эту информацию, собрать как можно больше информации о том, где Сергей находился, кто Вы там были? Вы давно там были? В э -э вот я была там во вторник еще. Э -э насколько угр угроза есть для журналистов, там, для работников СМИ, для общественных активистов на текущий момент, по вашим оценкам? Ну вот во вторник еще казалось, что с одной стороны нету, то есть нас э журналистов пригласили спокойно на пресс-конференцию, как бы с нами спокойно. В захваченное общались. здание, да, вы имеете? Да, да, mm -hmm. в здании администрации. Ну, когда мы гуляли уже ближе к баррикадам, там, где были уже местные сепаратисты, они нам, конечно, рассказывали э, очень гордо и с таким чувством хорошо исполненного долга, что они уже одного журналиста избили. Э, поэтому мы как бы старались очень осторожно с ними общаться тоже, чтобы не вызывать агрессию. Э, ну, казалось, что ну, кроме таких инцидентов как бы не будет угрозы для журналиста. Вот то, что... Э, Сергій ще то, звісно, ну, ми всі в шокі. Mm -hmm. З нами на прямому зв'язку телефоном Андрій Вальчишин, колега з зникливого журналіста Сергія Лефтера. Він також був у фундації відкритий діалог в складі спостережної місії, якою Сергій Лефтер поїхав до Слов'янська. Андрій, чи чуєте ви нас? Так, Доброго дня. Вчора вам скажіть, що вам відомо про останнє місце перебування Сергія? Чи знаєте, де він зараз і чим чи, чи маєте якусь інформацію? 에, в, справді я представляю просто фонд відкритих діло в Україні і ми проводили спостережну місію, яка вже досить давно почалася, в рамках якої ми запрошували і журналістів, і громадських активістів. Кровозахисників спостерігати за тим, як розвертається суспільно політична ситуація і в Криму, і на сході України. І власне, попри те, що останні контакти з Сергієм відбувалися вчора, сьогодні ми отримали інформацію про його викрадення так званими сепаратистами, тобто які діють за інспірації Російської Федерації. Наскільки нам відомо, Сергія утримують в підважному приміщенні служби безпеки України в місті Слов'янську по вулиці Карла Маркса, куди його перевезли в будинку міської ради міста Слов'янська. От також, що нам ще відомо, це зі слів інших свідків, що Сергій там був не один, а що очевидно Руку журналістів затримали і зараз там утримують. Ми розцінюємо цю ситуацію як цілеспрямовану с систематичну акцію, яку здійснюють російські агресори на території України, тому що вони не зацікавлені в тому, щоб об'єктивна інформація потрапляла і до широкого українського загалу, і загалом за кордон. Дякую вам. Отже, це був Андрій Вальчишин, друг Сергія Лефтера, колега Сергія Лефтера, який перебував з ним в одній місії, і зараз, власне, я так розумію, що тривають якісь перемовини або тривають намагання, якісь звільнити Сергія. Вы звертались, не знаю, до польской власти, если украинская не может помочь? Вы понимаете хорошо, я по-русски. Обращались ли вы к местным властям, украинским властям, я не знаю, целовым каким-то ведомствам, может быть через Польшу, также через Польскую республику, через польских властей, чтобы Сергея все-таки освободили? Ну, поскольку Сергей все-таки гражданин Украины, пока мы не обращались официально... В к польскому правите, ну, к представителям польского правительства но ну, наверное будем делать все возможное потому что ну, действительно чем дольше его нет тем ну, больше э, как бы опасений его ну, за его жизнь так что так что я думаю вот сейчас прямо ну, весь день весь штаб э, фундации открытый диалог только этим занимается. Кроме него еще есть информация о другом журналисте, э, который тоже сегодня пропал в Славянске. Это вернее, он не пропал, он Роман Губа, журналист, он журналист местного mm -hmm. издания. Сегодня группа вооруженных людей ночью с 16 на 17 апреля после 22.00 навестила студенческое общежитие местного университета, где проживает э, губа. Общежитие располагается в одном из спальных районов Славянска. Целью был журналист городского интернет-портала и студент этого университета. Материалы этого журналиста за последние дни и его прямые включения в эфиры центральных телеканалов с информацией о событиях в Славянске привлекли к нему пристальное внимание людей с оружием, которые контролируют ситуацию в Славянске. Роман был буквально за минуту до прихода гостей сумел покинуть общежитие, потому, потому задержать его не удалось, а студенческая Комната подверглась тщательному досмотру. Что, была изъята вся оргтехника, рюкзак журналиста с документами, карточками, также деньги. В духе революционных событий и гостями с оружием был составлен акт изъятия, оставленный коменданту общежития, а за все изъятое предложено было прийти в здание СБУ Славянска. Это сообщает сайт slavinfo.dn.ua, которым главный редактор которого Олег Зантов сегодня нам тоже нас оповещал об этой ситуации в славянске. То есть, по сути, на сегодняшний момент мы имеем информацию о трех угу. людях, которые находятся в заложниках или задержанными в славянске, и все эти угу. трое людей находятся в здании СБУ, судя по всему. Угу. Мне кажется, что эту информацию необходимо передать и в ОБСЕ, и во все остальные международные организации. И вы, Насколько ваша я знаю, миссия, это уже сделано. Да, да. ваша миссия да. должна сейчас этим угу. активно заняться. Да, да, да. Скажите, скажите, пожалуйста, вы как-то своих, я не знаю, журналистов инструктируете теперь или вообще решили больше, чтобы миссия там не работала в этих районах, в этих mm -hmm. городах? Вот какое решение вы для себя приняли? Потому что ну, действительно небезопасно там mm -hmm. находиться, как вот, показывают события. На самом деле меры безопасности они принимались и до этого, но, видимо, э, ну, на тот момент просто они оказались, э, но не... Ну, как все-таки что-то случилось, но как бы это как, не потому, что Сергей был очень неосторожный, то есть действительно мы соблюдали все меры безопасности, то есть старались, ну, не, не сильно тоже требовать информацию, если нам ее не давали, не сильно тоже ну, показывать себя очень много времени. Ну, как бы так случилось. А на сегодняшний день, вот я сегодня должна была уже выезжать и утром тоже уже начать работать опять же с Сергеем, ну, я здесь, потому что сейчас вот, э, будем думать, что дальше делать и как дальше работать. Но вы не едете, потому что боитесь за свою безопасность или вам сказали в фонде, что не надо этого делать сейчас? Э, мы сейчас да, это фонд лишил. Э, Потому что надо вначале выяснить вот эту ситуацию. То есть, я, поскольку я была там с Сергеем, поскольку я знаю э, все детали, ну, местные этой ситуации, мне попросили, меня попросили, э, ну, пока оставаться на месте. Есть, а, э... а дальше, наверное, будем уже, но ну, фонд будет решать по по обстоятельствам. Скажите, mm -hmm. а какие вот вы результаты сняли? Со Славянска, с Донецкой области вы что-то с миссии ездили, да? С определенной. Uh -huh. Какие выводы вы можете сейчас uh -huh. дать, которые вы предоставите затем фонду, чтобы зрители тоже поняли ситуацию от, от вас? Uh -huh. Ну то есть, На самом деле, все время, когда мы были в Славянске, мы, мы постоянно отправляли материалы. Материалы, то, что видели то, что ну, мы могли подтвердить, потому что дезинформация очень большая, очень много противоположных информации постоянно, и поэтому ну, для фонда важно было, чтобы кто-то находился на месте и мог предоставить достоверную информацию. Ну вот вы спрашивали по поводу, кто избирал, новые да. власти вот я как раз была свидетелем да. э, народного митинга в славянске когда uh -huh. вышел, Это вячеслав пономарев так когда вышел вячеслав пономарев уже ну как бы избранный но поскольку нужно было избрать новые э, власти, Не, подождите а кто его избирал Они, э, была его кандидатура где-то выставлена как вот И его называют газета комсомольская правда народно избранным мэром э, ну насколько я поняла э, понимаю он действительно появился неоткуда, то есть его просто объявили народным мэром, mm -hmm. ну э, как бы его, его команду выбирали прямо в Славянске на главной площади во время митинга 14-го. Э, это выглядело приблизительно так, что э, вот Вячеслав пономарев представил э, несколько кандидатур, объявил, что это наши кандидаты, патриоты, согласны ли вы на то, чтобы они сейчас работали. И... То есть по факту никакого mm -hmm. голосования не было. Голосование было, все подняли руки на да. Нет, я имею в виду за Пономарева за самого. За Пономарева, да. Не, нет, нет, не было. было. А сколько людей было на митинге на тот момент? Я думаю, в тот момент было где-то около, ну, там меньше 200 людей точно. При этом в Славянске живет порядка 120, по-моему, 130 тысяч человек. Ну да, это был вот такой митинг. Вот митинг у нас поддержки. есть информация mm -hmm. по поводу этого Сергея Пономарева. Он был доверенным лицом на выборах 2012 года кандидата в народные депутаты Цыпина. И Цыпин этот сейчас находится в, под, в тюрьме. Его, ему, ему было предъявлено обвинение по делу, возбужденному в 2010 году, согласно которого подозревают в похищении человека и вымогательстве 500 тысяч гривен. Я також скажу, що ОБСЄ пише, що стурбована через захоплення телевежі у Слов'янську, я думаю, що буде наступна заява і через викрадення журналістів, там теж так? чи одного журналіста і одного, одного стрімера журналіста і напада і напада на, на губу Романа. Ось і також є Женевська вже заява офіційна, що в Україні мають бути звільнені. Це ми, про це ми говорили, але це вже офіційна заява. Ми будемо дякувати Гнєшці за Дякую. те, що прийшла Гнєшка Гуральська.